Как же хорошо в своей постельке лежать. Клаудин, хватит лежать в постели, так и проведешь весь день в постели. Клауд, отстань. Как хочу, так и делаю свою жизнь. Телефон звонит. Алло, привет, Оперетта. Привет, Клаудин. Мы сегодня с Дракулаурой идем на роликах кататься. Пойдешь с нами? Нет, я сегодня не пойду. Я волосы мою. Ну хорошо, тогда мы сами с Дракулаурой пойдем. Пока. Зачем куда-то идти? Я же спать хочу. Тем более завтра понедельник и контрольная завтра. Лучше поспать, набраться сил, а потом делать уроки. Привет, хочешь сегодня пойти купить сумочку к моим новым туфлям, а потом сходим в кино? Нет, я сегодня не пойду. Нужно контрольной готовиться. Еще много очень дел у меня дома. Убраться надо. Так что кино я не могу пойти сегодня. Ладно, я тогда скоро пойду. А может быть, меня возьмешь? Конечно. В школе. Это классно, мы вчера с тобой повеселились. Ага, классную я сумочку купила. И кино было классное. Мне тоже очень понравилось. Чего это все такие сегодня веселые? Девчонки, а что вы такие веселые? Что мы вчера хорошо повеселились. И мы тоже. Мы уже свои фотки, которые мы на роликах сфоткали, мы уже в Монстр Инстаграм скинули. Эх, а мне скучно одной было. И дела скучные делала. Девчонки, пойдемте. Куда это вы? А мы вчера в кино собрали все идти. А почему вы меня не зовете? Мы тебя уже так много раз звали, и ты не ушла. Говоришь, какие-то важные дела там у тебя, Убираться надо. Мы пошли. Стойте, девчонки, я с вами. Подписывайтесь на наш канал. И ставьте лайки. Всем пока-пока!